Нашел я тут, короче, какую-то дорогу. Походу сюда кто-то ездит на квадроцикле, я так думаю. Больше сюда и ни на чем не доедешь, как на двух колесах или на маленьких 4. Я думаю, охотники. Потому что эта часть была поросшая камышом, ее поджег кто-то не так давно. Да, тут кто-то колесит. Так, не кисло колесит. Вчера дождливо было, вроде как промокло все. Ну, башмаки мокрые. Сейчас, думаю, костер разведу. Подсохнет. Вот это вот интересно. Там может этот чувак и поджег, раз сюда катается. Круча вся обгорела. Деревья, камыши. Все обгорело. Ну, походу, сюда он доехал. Что-то тарахтит. Сюда доехал и что-то, видимо, остановился. Не знаю, надо пройти сюда, наверное. Здесь. О, фазаны полетели. Вдвоем. Семейка. Главное дорогу обратно найти, а то, думаю, найду, а то как бы потом начнешь плутать. Как-то я приблизительно знаю, куда иду. Потому что... А вот, наверное, он и ездил тут. Может быть, что-то он сюда давно не катался. Он давно не катался. Да, вот это тут пожарище было. А так были вот такие вот камыши. Ой, тут провал, короче, наверное, он тут по сухому был. Был бы по мокрому. Видно было бы колеса. Так, вот что-то есть. Вроде бы как. Вот сюда идут они. На 4 колесах тут так, конечно, прикольно. Не на 2. Не пешком. Так, сюда, наверное. Нам сюда. Да, вышел. Выхожу к реке. Выхожу. Моя любимая речка. Так. Вот тут, правда, подзатопило все. Тоже. Ой, костром до сих пор пахнет гарью. Дерево горело. Так, куда мне и пойти лучше, наверное? Сюда, что ли, прибомбиться? Да, вот здесь, как река не растекалась, когда была сухо.
Сколько поленьев, хорошо. Хорошечно тут можно забуриться. Да, вот он как раз проезжал. Вот здесь. Ну туда уже не проедешь. Это уже надо ждать, наверное, июня месяца, пока Кубань стечет, упадет течение, шлюзы подзакроют, наверное. Вот она растеклась. Разжег костер. На самом деле не стал заморачиваться, купил баллон газа вместо спичек. Ну, сыра, короче, да, и все. Так бы сколько надо было бы. Хотя, конечно, можно было бы камышом, но я не думал, что я сегодня сюда пойду. Так, когда не думаешь, все равно всегда выходит что-то лучше, без всякого планирования. Я даже сегодня не планировал никуда идти. Ах, живой огонь. Сегодня взял с собой мате. Давно я не пил мате, короче, решил недавно купить. Взял вот такое вот. Как-то я тут в каком-то году, не помню, ходил на этом острове. Вот это там бутылок пластиковых куча. Остров из пластиковых бутылок. Здесь как бы не очень глубоко, я думаю, может быть по задницу. Это может быть и по колено. Это туда дальше уже не пройдешь. В принципе, если вот по тому перекату пройти, то там можно интересно. Но опять же, туда попрешься, Кубань подымется выше, уже обратно вообще будет проблематично. Как-то я переходил Кубань, подскользнулся, ударился очень сильно коленом. Вообще от боли даже в воде. Не мог, короче, разогнуть ногу. Меня понесло вместе с рюкзаком. Руки приподнял. Так, чувствовал, что прыгаю, короче, по камням. И допрыгался до такой степени, что уже просто на поверхности были одни руки с рюкзаком. Остальное все с головой ушло, короче, под воду. Ну хорошо, что это... Попал ближе к перекату. Течение стало как бы поменьше. А так такое паническое настроение было. Думал, уже надо было бросать рюкзак и гребсти руками. Так хватило, в общем-то, воздуха под водой. Чайник лучше, конечно, ставить на угли. Меньше засрется. Вот такие напитки, типа как китайского какого-то чая, мате, вот это аргентинское, лучше прислушиваться к самому себе. Мастеров, конечно, хватает, которые советчики там. А так лучше пить это все на свой, как бы, опыт должен быть у каждого, потому что, чтобы не горчило,
чтобы не крепкое было слишком, потому что это тоже как бы уже совсем не то. Ну, это как и в приготовлении, наверное, пищи. Главное не пересолить, не переперчить. Да, и плохо, что ветрено, но пасмурно. Где-то там у нас солнце. Хотя в такую погоду, да и среди недели выходной, хорошо прийти, потому что вероятность кого-то встретить очень маленькая. Дикие места. Часто сюда никто не ходит. Ну, видимо, какой-то охотник, может быть, рыболов. Сюда приходим, появляется. Солнышко вылезло. Так, пора заваривать. Сильно горячим не буду делать. В принципе, как и пуэр. Пошла реакция. Пусть настаивается. Ну, вместо дыма в мате дым с костра. И погода немного наладилась, солнце вылезло. Стало так не кисло подогревать. Сейчас вода нагреется, можно пойти и купаться, сходить. Костер то сам разгорается, то сам тухнет. Короче, огонь живет своей жизнью. А река так прибыла, пока сидел.
Так, ну немного поразмыслив, я решил, что надо валить домой. Погода меняется. Что-то небо хлобучит в некоторых местах. Дабы не попасть под дождь, который по прогнозу намечается, надо валить или наваливать. Вон там 2 фазана, семейка. Что-то взлетает, что-то опять садятся. Где-то там гнездятся, думаю. Ну пойдешь туда, спугнешь, просто улетят и все. Так что нет куда ходить.